Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-о, о, яблоко, заберу-ка его к себе домой. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Может, тут что-то найду, и тут ничего. Так нечестно, ничего не нахожу. Не переживай, и ты скоро что-нибудь найдешь. Надеюсь. Ой, я что-то вижу. Иди, посмотри, что там. Ой, а что это? Это же мусор, подними его. Вот еще это же не я бросил. Все равно подними. Ну ладно. Ой, а там еще что-то. Это тоже мусор. Да тут кругом мусор. Ну что, много насобирали? Возвращаемся домой. Ой, как тут грязно. Ну да, наша любимая полянка теперь такая некрасивая. Кто же это сделал? Это, сыночек, сделали люди. Они любят отдыхать в лесу, но, к сожалению, не все убирают за собой. И тем самым загрязняют наш лес. А лес — это наш дом. Даша, ну как ты могла на полянке забыть свою корзинку? Ты не Даша, а Маша. Маша растеряша. Сейчас мы быстренько найдем корзинку и догоним остальных. Да, как среди мусора вообще что-то можно найти? И что заставил здесь этот мусор? Ой, кто здесь? Да это же ежики, какие миленькие, какие хорошенькие. Это вы намусорили? Это вы испортили нашу любимую полянку? Зачем вы это сделали? А что тут такого? Мы и погуляли, и покушали. Нам это уже не нужно. Куда мы должны это все деть? Нужно убирать за собой. Вам было приятно, если мы пришли к вам домой и все раскидали? И правда. Простите нас, пожалуйста. Мы сейчас все соберем. И обещаем, что больше так не будем. Честное слово. А мы вам поможем. Конечно, поможем. Ну вот, теперь я узнаю нашу любимую полянку. А вы, девочки, запомните и другим передайте, чтобы в лесу было чисто, уносите за собой мусор, или лес стать непригодным для жизни.